Привіт, з вами Веселий Копач і канал в поисках утеряних кланов або в пошуках загублених скарбів. Приїхали ми на територію проведення камрад Фесту 2019. Значит, камради розкладаються, реєстрація проходить. Вот, тут у нас кемпінговий городок, Як бачите, з палаточками люди приїхали. От, будуть ночувати і заїхали вже вчора. От, ще під'їжджають камради. Ми поки що стоїмо, чекаємо реєстрацію. Так, ну що, стоїмо в черзі. А, якщо щось буде, звичайно, далі будемо вести репортаж. От, е, поки тут друзі збираються, наші вже багатьох зустріли. От, Ілюха копатель бачили, марячка бачили. Пацаны, все, погнали. Ну что, получил я свой билетик. 159, секундочку. Билетик 159. Кулечек Камрад. Регистрацию прошли успешно. Вот с хлопцами идем где-то тут. Сейчас они будут, наверное, лагерь разбивать. Вот, там еще толпа стоит на регистрацию. Мы, в принципе, уже заехали. Отличное место. Прекрасное. Ребята выбирают поляну. О, Привет подписчикам от Олега и от Валентина. Да. О, пацаны, с билетами. Короче, машина, Деус, там все дела, все выиграем. Все. Пацаны раскладываются с палаточкой. Да, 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 да. Самый важный процесс. Нашли метку. Будем смотреть сейчас, где тут кто остановился. Вот уже лагерь, видите, по Уже кто-то сидит, пьет чай горячительные напитки короче идем в гости куда-то кто-то уже меряется аппаратами вон там уже чем-то меряются короче так Алексей несет пиво несет что-то пивас, что подари, пивас, подари. пивас пошел Чувствую, через час уже не будет. Так, ребята, стоять. Где здесь кто? Кто здесь где? Правда пока. Только что мы были у Олега в поисках ладов. Вот. Наш ведущий. Самый лучший. Вот, пожалуйста, комрад. Вижуха. Калики. Вижуха. А так блин, попробуй разберите Именно тапон листый, тапон листый. Да. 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 А дальше, блин, это по -английски. По -английски, да. Да. Попробуй... Да. Шо, Если взлетит, ну, что -то, руля. Да. Да. конечно Да. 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 Офигеть. Офигеть. Ну это все клады. Сразу. Правда, ямы, наверное, метра два на два. Ну. Но... Класс. Огонь. Огонь, ребята. Руль огонь. Коростышевский копатель. Привет, привет, Лёня. Я в прошлый раз не успел тебя узнать. Этот раз я, наверное, узнал. Не знаю, первый не первый. Да. Понял. Давай, удачи. Увидимся. Не, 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 это Лёня, Лёнька, да. О, вот это у меня такая штука тоже есть где-то в багажнике. Вот территория для конкурсов. Найдем, ну, пройдемся, я все равно не хочу стоять. Стоять не хочу, будем ходить, будем смотреть. Вот, потихонечку. Что-то мне кажется, что на этот фест меньше блогеров приедет, потому что, наверное, какие-то свои вопросы. Ну, ребята раскладываются. Так, Серега. Серега, так. Да идем. Пойдем в кофе. Кофе. Кальянчик у ребят. Вот это зачет. Вот это зачет. Вот так вот мы выходим. Кухня. Кухня. Тут уже что-то жарят. Жарят, парят, куховарят. Зачет. Все, делаем паузу. Олежка у нас уже не с фортуной с девусом. Короче, пойдем сейчас что-то поискать. Я сегодня как блогер. Сегодня не копаю. Олежка стоит. Сюда, Олег, и все, да? Все, начинаем искать. В песке по старинке самое оно. Оно везде пищит. Я не знаю, что ты найдешь здесь. Фольга, тебе говорили, подсказывали. Еще фольга? Нет, нет. Пошли дальше. Так, что у нас там? Олежа настраивает.

Если что-то найдем, покажем. Или не покажем. Ты что гонишь? Да ладно! Бля, серебро! Как? Как? Подкинул! Это подстава! Илья, да! Бля, вообще жесть! Чувак, просто здесь все ходили, никто не нашел. Он На! Иди, все, иди, уезжай отсюда! Красава! Валик, лайк! Красава! А красава! Три, вот три. это... Слушай, ну фарт. Да, фарт. А ну, я... Идем смотреть. А После а крестика мы нашли... Ты, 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 ты. О, копеечка. Негода... Красота. 68 Красота. Красота. Вот это огонь. Олежка, поздравляю. Олег молодец. Деус нашел копеечку, а вы думали Деус не может найти копеечку. Да легко в натуре движ уже начался. Подходим потихонечку. Что тут у нас? Сцену поставили, все поставили, все готовы. Короче, проверяли только что фибулу. На мою фортуну. В принципе, берет сантиметров 17-20. Нормально. Вот. Где наш комрад? Где наш комрад? Как их тут найти, хрен его знает, найдешь. О, вижу же. Это первый претендент у нас на Сейчас будем искать. Так вот мы начинаем Днепр. Камрад Квест 2019. Знаю, как я его перестал замечать, понимаете? Днепр, Запорожье. Да, жаль, к сожалению, я не Запорожье буду Вот. Так, кто еще откуда? Давайте буду уезжать, не увижу все. Нам? Ну, попрошу ребят, чтобы что-то поснимали. Какой-то обзор. Так, Илюха Копатель. А, нам Кременчук. Нам подошел Илюха Копатель. Кременчук. Деда, так сказать. Фу, Отставить! У, у не него не крутая не сумка, не это не подстава Ты не нашел уже? А из канал Канал. Да. Илюха Копатель Хорошо. Ну, ну короче но мы тут вот. движемся да. Все. Да. Ну, все Давайте, проезды, Давайте. Крым. Интересно, что он там нашел у нас из Золото! Золото! Украина. Где? Луганск. Еще что-то. Класс, раскиданные монетки о, в идеальном вот, состоянии. Знакомая, знакомая монета. Сам подкидывал. Да. Это подстава! <св> Короче, ребята, у меня есть монетос. Сегодня, О. 21, да? в общем, меня дядька сентября, такой. Одна писета, бляха, муха. Я нашел одну писету. Нафиг она мне 21, надо, конечно. 21, Еще и перевертыш какой-то, слышишь? Супер. Так, сейчас видеть. будем искать глазами. Погнали Добрый дальше. А? Да, ну это тяжеленький металл, наверное. Это гроши. Больше, что ли? Да, да, да. Один гроша, два гроша, десять, десять гроша Ты тоже нашел сколько? Офигеть Вот это, ребята, супер Класс, ребята Развлекуха Накопаемся по полной Юхуху Вообще бомба ракета Нашел еще монитос Без металлоискателя Вот что значит скилл А скилл, как говорят Не пропьешь Не пропьешь

Ура! Короче, движ нормальный, серьезно, ребята. Ура! Ура! Официально открыли мои фестиваль. Сейчас сделаем фотографию. На берегу и мы подохранили сейчас Ребята уже что-то тоже подыскивают чуть -чуть. себе. В общем, ребят, монитосов здесь раскидали много. Я сегодня, можно сказать, без прибора, так что я сегодня ничего не буду искать. Этот Камрад-фест я пропускаю по сути, но ничего, все еще впереди. Так, пошли дальше. Так, на память, на календарь. Сегодня мы. Ребят, станьте чуть шире и туда немножко назад. Все назад, еще несколько шагов назад. Пацаны мои, Олежка. Да, по ширине нормально. Теперь можно уплотниться фестиваль рад! Комрад фестиваля! рад! Катушки выше! Фестиваль 2011 года открыт. Малечо, так что это за пиратский план? Давайте! Работа с морячком. Александр. Раз, два, три. Давайте еще один снимок. Капушки! вверх. Вверх! Ребят, в общем, давайте, катушки вверх! Катушки вверх! Поджигаем дым! Поджигаем дым! И на счет 3 начинаем копать! Раз! Два! Три! Копаем жетоны! Копаем монеты! Копаем! Ключи от автомобиля и золото, золото, золото! По секрету! из большой любви к вам скажу, что можно копать везде. Везде, где только, даже вот возле сцены можно в некоторых местах копать. Пасик, кто услышал? Имеющие уши, да услышат. Как Христос говорит. Имеющие уши, да услышат. смотрим что внутри ребята копают все копают нашли валентина валентин что-то копает ну давай валентин копай что вы там нашли мужа он найдет тебя мужа закапывайте обратно то не лопаты ваш. нету, нету лопаты. А что без лопаты? Кто нашел Нельзя. самолетик или... Капец. Ну, не, не, я взял, А кто-то брелок нашел ключ? Есть? Вот, Сколько есть на чем показать скилл. Копаю да, не без нет. металлоискателя и лопаты. Ладно. Еще раз накипаю. напомню. Так. Самолетик КУС-144. Металлодетектор. Да, это у нас от компании Остомакро". так Компания. человек нашел ключ уже будет участвовать и надо, надо за 124, -й. 124 -й. все что нашли все ваше Ладно, нашел самолетик уже держите его при себе что-то у вас золото ключ, ключ. Ваш. значит будете участвовать в розыгрыше автомобиля так ну вот у нас и семейный коп здесь присутствует. Здравствуйте. Привет. Привет. Ребят, на этом поле закупано более 17 тысяч маневров. Ребята, это самое большое благодарность, блин. Так. Серега прячет в карман, чтобы никто не видел. Золото, бриллианты. Это. Так, 20, сколько-то тысяч сказали. Тут, блин, если их все под ним поднять, наверное, и пины и это сядет. Все сядет. О, ребята, смотрите. Третья монета без металлоискателя. Вот это скилл. Десюлик 77-го. Недорого, но зато есть. Все, ребята, супер хабар. Ребята, смотрите. Четвертая монета глазами. Скилл не пропьешь. Пятнашечка 84-го. Супер состояние. Вообще не, чи... не чищено, не крашено, не реставрировано. Огонь. Погнали дальше. Ищем дальше монетки. И, да, и через километров его надо так. Все это надо, все это будет копайте, копайте, я их сверху забираю. <с копайте. Так, наконец-то все-таки я думал, что потерял человека, но человека я нашел, вот наша Иночка. И она нашла. Копійчушку, я думаю, що у вас ще їх тут буде дуже багато. Вітаю! Це вже перша чи ні? Третя. Агонь. Вітаю. Ну, коротше, наші камради тут б'ють по жорсткому. сказати, що-то іщет, привіт. Іще та іще. Нашов уже що там? Блин, а я 4 только, без металлоискателя. Ну ничего, норм. так Да, да. Наконец-то искал, искал тебя, нашел. Вон она лежит, стой. Боком стала. Еще раз С этой стороны раз и видно, знаешь, а так она ребром, рождена, и все. Вот такой. Я еще Дибрация пять штучек нет, нашел. Фест закончился в этом году, я уже уезжаю. Вот мои находочки сегодняшние, так что выношу тут уже, выхожу, вернее, не с пустыми руками за все. Олегу Камраду оставил бейджик, так что мы на сегодня закончили наш Камрад Фест. Я думаю, что ребята что-то найдут, что-то может и выиграют на мой билетик. Вот. А пока как бы все. Это что, жетон? Не, это меня. Погнали дальше. Вот кто-то роет жестко. Короче, ребята, мы идем к машинке уже. Все, ребят, с вами был канал Кошек за губным интервью с Василием Копычем. Убачим, ждали, погнали. Сегодня еще покопаем трошки.